встречи. Гости, футболисты в темной форме, предпочли играть на контратаках. И уже одна из первых из них завершилась взятием ворот «Спартака». Уступив мяч на бровке сопернику, Никифоров даже не обратил внимания на то, что у него происходит за спиной. Не подсказал своим партнерам и голкипер Гинтерс Стаучи. Досадным промахом на все 100 воспользовался Стоичков. Практически с угла вратарской он расстрелял спартаковские ворота. После пропущенного мяча москвичи заметно оживили игру. Не могу сказать, что у них все получалось и что их комбинации были слишком разнообразными. Однако активная игра на флангах Карпина и Цимбаларя вносила определенную нервозность в действия каталонского клуба. Если бы еще добавить к ним мощный удар Андрея Пятницкого и оригинальные передачи и ходы Игоря Ледяхова, возможно, положение исправилось уже и к перерыву, но, к сожалению, этого не было. В кадре эпизод с участием Карпина и Владимира Бесчастных. На левом фланге оба тайма настойчиво пытался обострить игру Илья Цимбаларь, который практически уже набрал оптимальную форму. Ему не раз удавалось обыгрывать своего визави и создавать угрозу у ворот Сибюсаретты. На этот раз его фланговую передачу замыкал Игорь Ледяхов, однако удар у него явно не получился. Начало второго тайма принесло «Спартаку» новые неприятности. Его игроки заметно подустали и стали пропускать один за одним острые выпады со стороны Барселоны. Очередная острая атака каталонцев, красиво бьет Беккерстайн, и лишь футбольное счастье спасает спартаковцев. Гинтерс Стаучи уже ничем не мог помочь своей команде. Как он оказался чуть-чуть позже, бессильным в ситуации, когда Ромарио поставил «Спартак» на грань катастрофы. Ошибка защитников москвичей, Стоичков без помех делает нацеленную передачу в штрафную, и лучший футболист Бразилии 93-го года Ромарио заставляет притихнуть многотысячную толпу болельщиков. Итак, 67-я минута, счет 0-2. И все же «Спартак» переломил ход борьбы. Отчасти ему помог Субисаретта, не всегда удачно играющий на выходах. Голкипер и на этот раз подвел свою команду. Впрочем, виноват в этом голе Сергей Родионов. Он очень вовремя оказался в штрафной площади. Я думаю, что ему следует сказать дважды спасибо. Ну, во-первых, гол забил, а во-вторых, сумел найти свое место, выйдя на замену Николая Писарева. Игра у последнего не пошла, а вот Сергей за 45 минут второго тайма сумел многое сделать для команды. Не скажу, что после пропущенного мяча Барса запаниковала, но «Спартак» преобразился. И если первый мяч следствие, в первую очередь, ошибки Субисаретты, то второй стал результатом высокого мастерства спартаковцев. Похоже, Ледяхов еще по тренировкам знал, куда в момент его передачи двинется Карпин. И капитан москвичей сделал все к месту и ко времени. Вот так, к радости российских болельщиков, закончился этот матч, который еще раз подтвердил, что с Барселоной играть на равных можно. Сразу по окончании матча для многочисленных журналистов